Ģime, šī grāmata latviešu krievu vārnīca, tā šobrīd tev ir svarīgāka? Jā, tagad mana vārnīca, mana grāmatnīca. Es skatīšu, man nezinu kādu vārdu. Zinu, jā. Nu, es eju privāt skolu, man ir pedagogs, viņš palīdz man. Nu, pagaidām man grūti, nu es ja starājos, ja tak būdu starāties na latviskom, na ruskom govorīt. Mair briežu treners Dmitrijs Šiholais ir baltkrievs. Šobrīd latviešu valodu viņš mācās, jo grib iegūt Latvijas pilsonību. Pirmo eksāmeni jau ir nolīdzis, bet izšķirošie runāšanas, rakstīšanas un Latvijas vēstures pārbaudījumi vēl priekšā. Treners atzīst, ka pilnvērtīgi valodas apguvei var nodoties tikai tad, kad nav sasprints treniņu grafiks. Mana sieva latvieta, meita latvieta. Nu, es arī gribu būt latvieti, latvišom. Ja, nu, kā bū, ja živu v Latviju, ja должен знать язык. Конечно, много времени потерял в своей жизни, что не изучал его. Ну, из-за того, что я, как говорил, учился в русской школе, там садик русский, друзья русские, мама белорус, ну, в смысле, русскоязычные, или белорусы, мы по-белорусски прям не говорим. Dmitrijs ir ļoti priecīgs, ka viņa dēls Adrians apmeklē latviešu bērnu dārzu un jau paspējis pienācīgi apgūt latviešu valodu. Viņš jau uzsācis trenēties boksā. Dmitrijs sieva māja ir latvieta un palīdz gatavoties pilsonības eksāmeniem. Ģimenei liels pārbaudījums bija brīdis, kad gatavojoties superserijas finālam, māja gaidīja nākam pasaulē meitiņu Alisi. Было очень сложно. В первую очередь было сложно ей. Я это знал, что первый период ей вот рожать, а я в лагере. Это какой был? Шестой-седьмой месяц, да? Девятый месяц, да. Ну, шестой-седьмой, там все рядом было. И она одна осталась без своей опоры. Бой сорвался. И мы понимали, что моя жена родит, маечка, и мне опять надо будет ехать в лагерь. Для нее очень большой стресс. Но она пережила этот момент, как боец настоящий, как наши чемпионы латвийские. Lai Dmitrijs varētu pilnvērtīgi izteikties sarunas turpinājumā, viņš atbildēja krievu valodā. Visu dzīvi Šiholais pavadījis Rīgā, bērnībā spēlēja futbolu, bet sevi pilnībā realizēja cīņas sportā, kickboksā un boksā. Sākums gan nebija viegls, finansiāli atļauties treniņus viņa ģimene īsti nevarēja. Они меня за месяц пригласили меня заниматься бесплатно, у меня не было денег. Мама там на двух работах работала, и тяжеловато было финансово вообще мой спорт тянуть. Но меня предложили бесплатно, но взамен все, что я выступаю. Мне это так отложилось на всю жизнь. Я так счастлив, что я выбрал тогда не футбол, а хотел технику. И я начал ездить на чемпионаты, я начал выигрывать, я начал показывать. И от этого моя карьера, моя жизнь, в принципе, и выбралась, что я должен заниматься. Dmitrijs bija talantīgs cīkstoņš, vairāk Latvijas čempiona titulu, arī medaļas Eiropā, bet 21 gada vecumā viņš no sporta aizgāja. Я травмировался. Я очень сильно травмировался, у меня травма позвоночника была. И пока я реабилитировался, клуб уже начал распадаться. И пришлось работать, пришлось находить себя в других вещах. Я думал, что спорт меня не прокормит. Самый трудный момент моей жизни, карьеры – это был уход из спорта. Когда я думал, что мне надо, что это не мое. Когда я немножко свернул спортивной жизни, и мне на какие-то года показалось, что я должен заниматься, наверное, чем-то другим. Вот это самый трудный момент моей жизни. Dmitrijs cīņas sportā atgriezās 27 gadu vecumā. Arī šoreiz viņam ļoti palīdzēja pirmais nopietnais treneris Saulis Šeiks, kurš uzņēma viņu Firefighting klubā. Šiholais pamazām sāka palīdzēt treneriem un arī pats pievērsās treneru arodam. Drīz vien viņš sāka strādāt ar Ričardu Bolotņiku. Par Maira Briežu treneru Dmitrijs kļuva 2018. Gada sākumā, neilgi pēc tam, kad Briežs supersērijas pusfinālā piekāpās Ukrainas bokserim Oleksandram Usikam. Tobrīd Maira pārtrauca sadarbību ar Sandi Kleinu. Kad jau uz Bolotņikam darbotal, ja внутри я хотел, чтобы Марис меня тоже тренером пригласил.
я почему-то себя мотивировал, что вот это произойдет. Я знал, что это произойдет. Я чувствовал, что у меня это будет получаться, что я расту вместе с Болотником, и Марис меня увидит. Так и произошло, и для меня это не было сюрпризом, потому что я уже был готов, я себя уже на это настроил. Visai Maira Briežu komandai šī gada pavasars un vasara bija ļoti liels pārbaudījums. Sākotnēji superserijas fināli pārcēla no 21. Marta uz 16. Maju, pēc tam to atlika uz nezināmu laiku. Bija jāturpina gatavoties, nezinot datumu, kad cīņa notiks. Ну, изначально, когда мы садились с Марисом за стол переговоры по поводу вообще про участия в турнире, мы поставили четкую цель. Нам нужен титул. Что бы ни происходило, нам нужен ли трофей. Что бы ни происходило, мы должны дойти до конца. У нас была цель, была задача, и мы должны были ее решить, чтобы как не было в жизни. И мы это делали. Мы не могли свернуть назад, и таким образом мы мотивируемся. Это наша работа. Lielo mērķi Mairs ar visu komandu sasniedz, Alī trofeja ir celt virs galvām un nogādāt Rīgā. Uzreiz pēc ierašanās Latvijā Mairs paziņoja, ka iespējams karjera turpinās smagsvaru kategorijā. До того, как Марис выиграл еще Гловацкого, на самом деле я уже говорил, Марис, нам нужно переходить в хэвэйт. Вот ты сейчас возьмешь Али, он говорит, подожди, почему ты так говоришь? Я говорю, я знаю, что ты возьмешь Али. Я был уверен в нем. Психологически я был уверен, что мы это сделаем. Я ему уже говорил, что нам надо будет, когда мы это возьмем, нам надо будет переходить в хэвэйт для того, чтобы найти там Усика. Усик в хэвэйте, он не спустится вниз, значит, нам надо идти наверх. Хотелось бы, лично мне как тренеру, хотелось бы этот бой увидеть. Чтобы я выводил его в этот бой и, конечно, чтобы он выиграл. Сможет ли он там боксировать? Почему нет? Он боксировал, начинал свою карьеру, у него там первые там, 6-8 боев в хэвэйте. Спарринг-партнеры сейчас к нам приезжали, тоже хэвэйт. Не самые большие, не самые топовые ребята, но я вижу, что он может это делать. У него есть удар. Dmitrijs pēc fināla cīņas Mairim lika katru savu ķermeņu orgānu pārbaudīt pie attiecīgajiem ārstiem. Tagad gan viņam, gan viņa komandai nepieciešama fiziska un mentāla atpūta. Nopietnu treniņu procesu plānots atsākt nākamā gada sākumā.